Привет, с вами Татьяна. Гадание будет на картах. Игральная карта для предсказаний красные, черные, бриллианты. Спасибо всем за лайки, за подписки. Гадание будет такое, что стучит к вам. Очень большие деньги, гремит. Это незамужняя женщина, которая знает себе цену. На пороге стоит романтическое знакомство. На сердце у вас казенный дом, это желание получить карьеру, это будет осенью. Что было? Была любовная дорога, любовное свидание. Чем дело закончится? Дело закончится приятной встречей, близостью, неожиданное проявление внимания. И чем ты успокоишься? Дальняя дорога, у кого-то выпадает за граница. Да будет так.